Результат нашего катаклизма, шторма. Все попадало, разлетелось. Кошмар. Да, сейчас будем ловить. Все. Ну, это еще цветочки. Огуречник весь разорвала. Вот так вот. На британский флаг. А с сарая улетела крыша. Ее просто нету. Какой-то ужас. В общем, сплошные убытки. Картошку все завалила. Лук весь повалила. Мама дорогая. Малину все развалила. Господи. Баня, слава богу, целая стоит. А на сарае крыши нету. Вон, видите, куда крыша улетела, надо крышу искать. Листы куда-то улетели. Ужас какой, господи. Бочку завалила. Капусту всю повалила. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну вот как-то так. Вот видите, все в дырках. Кабачки все вот так вот на эту сторону завалила. Виноград весь побила. Все, вот видите, листья висят. Вот так вот. Все в дырочку. Как будто бомбежка была. Вот такое все. Крышу разобрали, притащили. Вот так ее все повывернуло от ветра. Этот лист вообще не подлежит восстановлению. Надо новый заказывать. Лук весь нафиг побила. Это эксибишн. В этом году он у меня только-только первый раз получился. Более-менее. Ну, вот так. Не везет. В общем, не везет. Сплошные катаклизмы. Вот такая у нас была погода. Ну, огуречник, бог с ним, я его зашью. Он еще послужит. Возьму нитку с иголкой. Сейчас зашью, заштопаю. Так что вот такие дела. Хожу, все обрезаю. Обрезаю, подстригаю, прикручиваю. Все, что могу. Спасибо большое соседям, которые помогли. Наташе. Помогли нам притащить. И родственникам Кузьмичевых помогли притащить нам крышу. Спасибо огромное. Я бы сама с этим не справилась. Ну вот. Полчаса и столько неприятностей. Потом поеду, покажу, что на дороге творится. Виноград весь, видите, побило градом. Я так радовалась, что хоть немножко винограда у нас будет. Винограда не будет. Ну, хоть теплица целая, то ладно. Теплица целая, на одной там дверь раскрутилась, вышибла ее. Но это самое главное, крыша есть. И то ладно. Ну, вообще, конечно, трындец. Другого слова нет. Все кругом в листве, все в дырках. Я только хожу, сейчас листья собираю. Перчики бедненькие, все в дырочку, которые я вот сажала, маленькие-то, которые у меня не продались. Вот этот вот лист, который с крыши, вот так его весь вывернула, развернула. Так что вот такие вот дела. Как обидно, винограда не будет. Я так радовалась, что у меня Алешенькин завязался. Он мне давно не завязывался хорошо. Такой год ужасный. Ну что сделаешь? Как начался, непонятно как. Все так и продолжается. Високосный год. Ну ладно, что ж теперь? Ничего не сделаешь. Будем убирать побитую листву. Вон сколько ее валяется.
полчаса и столько натворил бед. У кого-то дерево упало, вот у соседей у нас дерево вот туда упало. На соседский забор. У кого-то яблоню развалило. Ну, в общем, у всех убытки. Как-то так. Томатные гномы, только я вам похвасталась. Побила градом. Бедные несчастные мои гномы. Господи. Дырка в помидоре. Замерзли. Обросли. Теперь еще и градом их побила. Только я вам показала, какие у меня гномики. И вон, видите, как будто их все изрешетило. Вот такие вот. Вот такая вот у нас теперь помидора. Ой, господи. Вот это да. Деспирадо весь. Вон, я вам только его показала. Вон, видите, все побитое. Все это почернеет. Ну, что сказать. Хорошо, что есть теплица. Без теплиц, конечно, никуда в нашем климате. А лук-то я сейчас вам покажу. Господи, лук-то вообще ужас. У лука как будто его взяли и подстригли. Он так стоял хорошо, перо стояло. Смотрите. Все. Валяется. Как будто его завалило. Что сделаешь? Ничего не сделаешь. Деревьев у нас больших нету. Ну вот 2 яблони, более-менее, которые высокие. 3. Они живые. Цветы, да, цветы наклонила, повалила. Ну что ж теперь сделаешь? Главное, что все целое. Остальное... Беседка целая, дом целый. Это самое главное. Остальное все ерунда. На клубнике листья все в дырку. Ну, тоже не страшно. Мы уже почти всю ягоду собрали. Осталась она единичная. Все равно листву все я срезаю. Листву срезаю с клубники. Это вот остатки. И чтобы новая нарастала. Жалко у розочки бутончик. Ну, что сделаешь? Вот такая вот у нас. Капуста упала. Выдрала ее. Угу. Свалила. И не одну. Но то, что там клематисы повалил, это бог с ним. На будущий год все равно вырастут от корня. Лук, конечно, жалко. Деревья пилит там народ. Пенечки. Дрова дармовые. Ну, так сейчас этих дров будет везде полно. Вон сколько повалило. Такой ураган был.